Гудит вся Украина. После такого, голубцы, есть больше не захочешь никогда. Шеф-повар Евгений устроил в Киево-Печерской лавре кулинарное шоу. В храме разложил булки, капусту, привез камеры. Невеличкі голубчики. Украинские верующие в соцсетях возмутились. Что это за адская кухня такая? Но шеф-повара критика возмутила. Кулинарный ас снизошел до обывателей. Они еще что-то возмущаются. Женя в ответ назвал людей зашоренными. Повар своей вины не видит, считает, что наоборот возрождает культуру самой святыни. Вот как теперь это называется. В УПЦ мнение другое. Храм – это место для молитвы, а не гастрономических экспериментов и шоу. Но голос разума не слышат. А недавно украинский священник сказал детям, что теперь УПЦ предназначено для того, чтобы быть общественными. Продолжать не буду, вы все правильно поняли. И к этому, к сожалению, все и идет.